Избранной Богом от почата рода, подвигом тяжким стяжавшей велию славу на небеси, мы, земнородние, смиренно взываем, Святая Мария, молись за нас, Господа Бога, да исхитит нас из рова страсти, похвальная Ти воспевающих. Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Ангели, изумевшися внезапной перемене в Тебе, преподобная Мати, како Ты в едином часе оставила еси широкий путь, ведущий в пагубу, и вступила на узкую стезю спасения, прими от нас, угодницы Христова, сие радостное пение. Радуйся, чистая Дева, молившая, да удостоит припасть ко Христу. Радуйся, Божия Мать, просившая, да приведет тебя ко Христу. Радуйся, Деве Святей, обещавшая выйти из моря страстей. Радуйся, Деву Святую, просившая заступницей быть твоей. Радуйся, яко с порочницей скоро в молитве услышана ты. Радуйся, тотчас свободно смогла ко Христу подойти. Радуйся, древо умиля лапзавшая, на нем же распят был Христос. Радуйся, всем существом трепетавшая, потоки излившая слез. Радуйся, решение твердо приявшая, не возвращайтесь вспять. Радуйся, в руце Христовой избравшая, душу свою отдать. Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Видя неизреченную любовь Божией Матери к Тебе, преподобная, яко послезной молитве в той же час сотвори невозбранный Твой вход к пречистому древу креста, в праздник честного Его воздвижения, из подобия облобызать Ионое, Ты же в радостном трепете о милости Божией воспела Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Разумом и сердцем своим приняла еси, святая Мария, неуклонное решение, отныне не возвращайтесь на путь страстей, в умилении сердца моляши Пресвятую Богородицу указать эти место спасения, и внезапно услышала еси таинственный глас, указывающий таковым местом пустыню Иорданскую, прими от нас, преподобная, похвалу сицевую. Радуйся, заступница мира, благодарившая за невозбранный вход ко Христу. Радуйся, с поручницей Деву избравшая, отныне служите токмо Христу. Радуйся, чистую Деву молившая, спасение Ти путь указала Ти. Радуйся от иконы, приемшая местом подвига пустыню избрала Ти. Радуйся, тотчас отрешившая мира сего суету. Радуйся, в лодке отплывшая по Иорданову сторону ту. Радуйся, Божией Матерью, в пустыне хранимая Ты. Радуйся, миром греховным незримая, избегла Его суеты. Радуйся, навитый дьявола, крестом отражавшая си. Радуйся, в подвизе тяжким со Христом пребывала еси. Радуйся, страхи и глад Спасителя ради терпевшая. Радуйся, прелести мира сего ради Него презревшая.
Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Силою свыше укрепляемая, прибыла еси в пустыне, преподобная Мать Мария, помощью Господа хранимая в тяжцей борьбе со страстьми, яко с лютыми зверьми, мучимая жаждой и гладом, выну воспевая Ему «Аллилуйя!» «Аллилуйя!» Преподобный Зосима, имея веле желание видеть воистину избранника Божия, высотою своего жития, Его превосшедшего, егда наступиша дни святые, четыредесятницы, отыди в пустыню за Иордан, и обрети волю Божию тебе, преподобная, ты же смирение ради, не хотящий явитеся людям прежде, бежалыся от него, послежде умолена быша преподобным, удостоилась его беседы с тобою, не возгнушайся и нашей беседы, смиренная угодница Божия, и прими похвалу сицевую. Радуйся, покаяние в пустыне приносившая, радуйся, слезами сию землю оросившая, радуйся, денно и ночно огресив своих молившая, радуйся, подвигом многотрудным небесной высоты достигшая, радуйся, смрада житейского ушедшая, радуйся, в пустыне покоя приведшая, радуйся, за подвиги Христом возвеличенная, радуйся, прозорливостью Господом отличенная, радуйся, яко по имени Зосиму назвала Иси, радуйся, прославленная еще на земли, радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Бурю священного ужаса объят бысь преподобный, яко ты, николи же знавшая его по имени Авва Зосима, назвала еси, и он умолить рассказать ему житие твое дивное, ты же смиренная угодница Божия, не утаила еси пред ним прежней своей греховной жизни, да прославится в тебе Господь щедро награждающий кающихся, мы благодарим Создателя, моляши Его, да не отринет Он и нашего покаяния, и в радостном уповании поем Ему «Аллилуйя!» «Аллилуйя!» Слышаше, преподобный Зосима, как ты с мужеством перенесла еси все тяжести пустынного жития в борьбе с искушениями дьяволом, удивишеся и с умилением тебе взываше. Радуйся, в пустыне только корень, питавшая тело твое, радуйся на Господа, печаль возложившая, да не оставит создание свое, радуйся, многие скорби понившие в подвизе тяжцем твоим, радуйся, в рай вошедшая, увенчанная светлым венцем, радуйся, Божиим духом в пустыне, Писание научена ты, радуйся, и всеблагим вручены те дары святой красоты, радуйся, Духа Святого чистейшим сосудом сподобилась выйти, радуйся, на труднем пути для Бога стремилась пожить. Радуйся, руку на плуг положившая, не возвратившаяся вспять. Радуйся, всем существом Христа возлюбившая, приявшая Его благодать. Радуйся, прекраснейшим клином знойной пустыни цвела. Радуйся, фимиама благоуханным для Господа Бога была.
Вся преподобная Мати Марии, от страсти плоские нас избавляющая. Боготочную кровью искупивыны, Господи, не призвались и праведные, но грешные на покаяние, сподоби нас подражать и житию Твоя, угодницы Марии, и вовеки благодатным сердцем славословить и Тя райскую песнею. Аллилуйя! Аллилуйя! Видев засима Тя преподобная, стоящую на воздусе и молящуюся, трепетом объят бысь недоумевая, как о впадении пребывающее ранее, то лицей благодати сподобилась Иси, и умиленно возблагодарив Господа, воспеша таковая. Радуйся святостью жизни, достигшая дара предвидения ты, радуйся монастырские тайны, раскрывшая предзасимой своей неусты. Радуйся, ангелам уподобилась блистание внеземной чистоты. Радуйся, яко в молитве на воздухе стоять исподобилась ты. Радуйся, предзасимою строгие подвиги скрыла свои. Радуйся, с неба явленное многое пред ним утаила еси. Радуйся, ради святого спасения хранила их сердце си. Радуйся, молчать о себе, повелевшая до кончини своей. Радуйся, прославленной быть, не восхотевшая на земли от людей. Радуйся, 47 лет сокрытая пребывала в пустынном своем житии. Радуйся, тапожде со стези покаяния, поддержи неведомо всем отойти. Радуйся, преподобная Мати Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Проповедуют ангели на небеси, чудное Твое житие, блаженное пустыннице, яко Ты в немощнем телеси стяжала велию силу Духа и сокрушила еси козни сатанинские. Мы же вкупе со ангелы прославляем Господа, давшего Тебе крепость Своей благодатью, и поем Ему «Аллилуйя». Аллилуйя. Воссияв Ти, угоднице Божие, велия жажда вкушения пречистых тайн Христовых, и Ты просишь за симу, явитеся в будущее лето в день святаго Великого Четверга со святыми дарами на берег реки Иордан, да сподобишеся Ты сего святейшего дара, мы, прославляя в Тебе ревность соединения со Господом нашим Иисусом Христом, похвальное восписуем Ти. Радуйся, жаждой святою, тайни моя причастия ради святых даров. Радуйся, в сердце Твоем быть хранимая ко Господу Богу любовь. Радуйся, яко всю себе унивестила нашему Спасу Христу. Радуйся, кротость, смирение, стяжавшей и ангельскую чистоту. Радуйся, скоро за симой простилась жена святой красоты. Радуйся, тут же в пустыне сокрылась от глаз старца ты. Радуйся, я по дорогую жемчужину мысль о тебе он унес. Радуйся, яко весь путь до обители был ему мочен от радостных слез. Радуйся, долго в очах его старческий образ твой чудный стоял. Радуйся, токмо через лето свиданием старец себя утешал. Радуйся, преподобная Мати Марии, от страсти плотские нас избавляющая. Отяши соблюсти устав святые обители,
отпустишь игумен иноци своя на подвиг молчания и наивящей молитвы в пустыне дальняя, преподобный же Зосима, не можешь отправитесь о болезни ради, о ней же ты предрекла ему, святая Мария, с радостным трепетом ожидаши великого четверга, вон же день условия ради ты обещашися причаститеся и преклоняшися пред непостижимыми судьбами Божиими, воспеша Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Новым священным трепетом объята бысь душа преподобного старца, егда насташе великий день совершения тайной вечери Господом нашим Иисусом Христом, и взяши с собой святейшие дары, и доши на берег святые реки, причастите тебя, Мати Блаженная. Мы же вкупе со святым старцем благоговеем пред Господом, идущим к тебе в пречистых своих тайнах, и тебе достойней невесте сладчайшего жениха, с любовью шествующей на брак Агнчий, умиленно взываем. Радуйся, яко святым Илием исполнена просьба твоя. Радуйся, яко со святыми дарами приеди на берег отрепеща. Радуйся, яко в ночь страсти Христовой хотящей причастницей быть. Радуйся, яко страдание участница на небесе будешь с Господом жить. Радуйся, яко смути преподобного долгим отсутствием ты. Радуйся, яко сияние месяца ты показалась дали. Радуйся, знамением крестным Иордана синила рукой. Радуйся, по воде я по посуху пошла ты рекой. Радуйся, видением всем дивным трепете вырести ей. Радуйся, его ты успокоила речи святою своей. Радуйся, преподобная Мати Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Странники, пришельцы, все есть мы на земле по глаголу апостола. Странницей прибыла и ты в пустыне до дне своего представления, Агнице Христова Мария, да от Иерусалима земного, переселившися в Иерусалим горний, славословиши Творца святою райскую песнею. Аллилуйя! Аллилуйя! Весь сладость, все Твои желания, бысь Господь Иисус Христос, Его же Ты с трепетом приимаши в пречистых тайнах из рук блаженного старца, и мы, взирая на Тя поистине достойную причастницу сего святейшего дара, с любовью зовем Ти. Радуйся в тайнах святых, обрученная с бессмертным Твоим женихом. Радуйся им за сие украшенное райским нетленным венцем. Радуйся по приятию Божиих даров престола в ангельском свете. Радуйся, яко за сима без страха не можешь на тебя смотреть. Радуйся, светом небесным блистая Симеона молитву прочла. Радуйся, ангельский кроткий свой зор к небу тотчас возвела. Радуйся, пищи небесной вкусившая земной нехотящей приятий. Радуйся, дары любви узасимы земно ты решила ты взяти. Радуйся, преподобная Мати Марии, от страсти плотские нас избавляющая. Весь ангельский чин и человецы, благословлях у Господа, как Он совершаши силу в немощных людях, укрепляши тебя, многопобедная угодница Божия,
одвязи Твоем пустынним, терпящего бы в обнажением своем телеси хлад и зной нестерпимый, к тому же и страх, и глад, и многие злохитрые искушения от дьявола. Ты же за таковую помощь от Господа выну воспевала ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Витийствующий язык, не можаши изреши, я же творишися в душе праведного засим и по уходе Твоем, таинственная пустыннице, Ты образом Своим, исполненным благодати Духа Святаго, перила духовный взор старца в размышления горния, как о Бог перстного человека всемогуществом Своим подымаши до ангельские высоты, прими вкупе с засимою и нашу смиренную похвалу. Радуйся, яко в пустыне стремилась к беседе совангелы ты. Радуйся, душу свою сохранившая от грешной мирской суеты. Радуйся, денно и ночно молилась, незримая миром глуши. Радуйся, яко от всех удалилась, спасение ради души. Радуйся, так молишь звезды небесные, выше свидетели свес. Радуйся, в минуты сии чудесные, взирал на тебя сам Христос. Радуйся, яко споручница дивная, руководила тобой. Радуйся, и я помощью сильною вечной достигла покой. Радуйся, старца просившая в пустыне через лето прийти. Радуйся, засиму надежду вселившая вновь тебя обрести. Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Спастися хотящим нам, буди молитвенницею престола Всевышнего, преподобная Мати, да и мы с помощью Твоею, избегши искушений всяческих, сподобимся вкупе с Тобою выну славословите Господа и пейте Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Стенаеси всем подвижникам, Пресвятая Богородице, от злохитрых козней дьявола спаслаеси, избравшую тебя с поручницей пред сыном сладчайшим твоим, не посрамилыси я упование пречистая, и довела до вожделенных врат рая, сподоби нас грешных достойно восхвалите святую угодницу твою Марию, песнопениями сими. Радуйся, яко старец, радостным трепетом ожидаше встречи днем. Радуйся, си мысли я сладостной, он утешал себя. Радуйся, яко в постадней великие в пустыне с надеждой ушел. Радуйся, яко до места свидания в радости шествовал он. Радуйся, волнение исполненный, засима искаше тебя. Радуйся, яко в небесном сиянии на песце он нашел тебя. Радуйся, с миром сим разлученная, отошла ты в вечный покой. Радуйся, в горьком рыдании с молитвой склонился он над тобой. Радуйся, яко давно приселилась в дивный и славный чертог. Радуйся, вечную радость небесную ушла от скорбей и тревог. Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Пением ангельским восхваляемая и сонном их окруженная, вознесися душа твоя праведная ко престолу Всевышнего, во гласе радования воспевати Господа богокрасную песнею. Аллилуйя! Аллилуйя!
Святым Духом Божиим, озарен бысь лик Твой преподобная, старец же засима в велие смущение прииде, яко не уведи имени Твоего блаженная, абе узре надпись у главы Твоя, начертанную бысь на земле, погреби Абба засима, здесь тело смиренной Марии, отдай прах праху, моли Бога за мя скончавшуюся в месяце апреля в первый его день после приобщения божественных тайн. Радуйся, яко увиди засима представление дня. Радуйся, яко смиренной Марии сама назвала себя. Радуйся, яко представилась Богу в лето прошлое ты. Радуйся, день святого причастия сподобилась ты отойти. Радуйся, к старцу внезапно из пустыни лев подошел. Радуйся, могучий милопами вырыл могилу он. Радуйся, яко с молитвой горячей предал земле он твой прах. Радуйся, яко долго стоял над могилою в умильных слезах. Радуйся, тихо устами дрожащими старец молитву читал. Радуйся, в судьбах непостижимого с любовью он прославлял. Радуйся, преподобная Мать и Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Благодати спроси нам у Бога, чистая Христова невеста Мария, да помилует Он нас в день страшного суда Своего, и да причислит к избранному Своему стаду, и сподобит выну воспевать Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Поющий Твое покаяние, Ему же удивишися ангелы на небеси, и все страдания Твоя беспримерные, их же не может изрещи язык человеческий, мы с любовью и радостью его пием Ти. Радуйся, яко за плоть обнаженную, чудною ризой покрыта в раю. Радуйся, зноя в пустыне сожженная, небесной прохлады вкушаешь струю. Радуйся, глад постоянный, терпевшая в сладчайшем насыщенно хлебом Христа. Радуйся, всякие скорби понесшая, радости глаз произносят уста. Радуйся, в тяжкой борьбе с дьяволом пребывала 17 лет. Радуйся, за эту победу прославлено окружить дивный свет. Радуйся, как о премудрее девы не погасила светильник свой. Радуйся, яко от крестного древа ко Господу путь был направлен твой. Радуйся, Деве Святой, обещавшей ее помощью не сбиться с пути. Радуйся, много в пустыне страдавшая сумела с пути не сойти. Радуйся, яко знамением крестным разрушила козни врагов. Радуйся, яко ныне вкушаешь от Божьих щедрот и даров. Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. О святая всехвальная и многопобедная угодница Христова Мария, покаяние образ преизящнейший, молим Тя, и спроси нам у Господа Бога силу Его благодати, загладите и нам тьму грехов наших сокрушенными слезами о них, и да сподобимся в обители покаявшихся получить и утешение вечное по неложному обещанию, и слики ангельскими воспевать и Пресвятую Троицу ангельскую песнею. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
О святая, всехвальная и многопобедная угодница Христова Мария, покаяние образ преизящнейший, молим Тя, и спроси нам, о Господа Бога, силу Его благодати, загладите и нам тьму грехов наших сокрушенными слезами о них, и досподобимся во обители покаявшихся получите утешение вечное по неложному обещанию, и с лики ангельскими воспевать и Пресвятую Троицу ангельскую песнею. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О святая всехвальная многопобедная угодница Христова Мария, покаяние образ преизящнейший, молим Тя, и спроси нам, у Господа Богу, силу Его благодати, загладите и нам тьму грехов наших сокрушенными слезами о них, и досподобимся в обители покаявшихся получите утешение вечное по неложному обещанию, и с лики ангельскими воспевать и Пресвятую Троицу ангельскую песнею. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангели, изумевшиеся внезапной перемене в Тебе, преподобная Мати, как а Ты в едином часе оставила еси широкий путь, ведущий в пагубу, и вступила на узкую стезю спасения, прими от нас, угодницы Христова, сие радостное пение. Радуйся, чистая Дева, молившая, да удостоит припасть ко кресту. Радуйся, Божия Матерь, просившая, да приведет тебя ко кресту. Радуйся, Деве Святей, обещавшая выйти из моря страсти. Радуйся, Деву Святую, просившая заступницей быти Твоей. Радуйся, яко с поручницей скоро в молитве услышана Ты. Радуйся, тотчас свободно смогла ко кресту подойти. Радуйся, древо умильно лобзавшая, на нем же распят был Христос. Радуйся, всем существом трепетавшая, потоки излившая слез. Радуйся, решение твердо приявшая, не возвращайтесь вспять. Радуйся, в руце Христовой избравшая, душу свою отдать. Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Избранной Богом от падшего рода, подвигом тяжким стяжавшей велию славу на небеси, мы, земнородние, смиренно взываем, Святая Мария, моли за нас Господа Бога, да исхитит нас из рова страсти, похвальная Ти воспевающих. Радуйся, преподобная Мать Мария, от страсти плотские нас избавляющая. Ко святой угоднице Божией, преподобной Мати Марии, со умилением сердец помолимся. Преподобная Мати Марии, моли Бога о нас. О святая и великая угодница Христова Мария, ангелы, удивившие беспримерным подвигом своим, молим Тя, блаженная, предстоя ныне у престола Всесвятые Троицы, умоли Господа, обретшая велие дерзновение пред Ним, да сподобит Он и нас, подобно Тебе, покаятися в тмочисленных согрешениях наших, и да простит нас, и да наказав нызде, по Своему человеколюбию не погубит нас и в будущем веце,
Моли, Святая Мария, Пресвятую Твою споручницу, укрепившую Тебя в подвизе Твоим тяжцем, да укрепит она и нас, Всесвятая, Всесильную помощью Своею, на сем земном тернистом пути, яко Ты, облобызав с верою и любовью всечестный крест Христов, восприяла благодать Его всесильную в борьбе со дьяволом, миром и плотью, упразднив все козни сатаны, так и мы сподобимся помощью и животворящего древа креста Господня разрушать и преграды греха достижению горнего царствия и, удостоившись вечной жизни вкупе с Тобою, выну воспевать и Пресвятую Троицу в едином существе Отца и Сына и Святого Духа во веки веков.